Здравствуйте, вы смотрите Нон-Стоп Репортеры. Сегодня исполняется 90 лет одесскому украинскому театру. Сегодня мы идем праздновать эту знаменательную дату. Здравствуйте. Здравствуйте, поздравляю. Вас. Спасибо большое. Много сегодня людей. Да, да, много. Даже праздник. Театр открылся 7 ноября 1925 года. Пьесой поджигатели Луначарского. А сейчас мы можем видеть, как гостей встречает оркестр. В украинском театре очень много людей пришли поздравить. Это мой любимый театр. У меня два года назад здесь был юбилейный творческий вечер. Я солистка детского национального театра оперы и балета. И, конечно, обожаю эти стены. Здесь начинал свое творчество мой муж. И, конечно, с этим театром очень дорого. Я поздравляю весь коллектив театра Валентину Михайловну. Это вообще очень хороший состав. Здесь прекрасная труппа. И все, что они делают, они делают великолепно на высоком профессиональном уровне. И всех благ, хорошего творчества. И дальше, дальнейшего прекрасного развития. И этот театр, театр неповторимый. Браво украинскому театру. Мы тут уже пересмотрели весь репертуар, некоторые даже по 3-4 раза. У нас тут наши эти артисты, они практически как члены семьи уже. Мы уже знаем, кто из них чей муж, кто чья жена. Мы уже рады за пополнение в семействе недавно, которое у них произошедшее. Поэтому с удовольствием, каждая по возможности мы всегда сюда идем. Поздравьте, пожалуйста, вот Украинский театр. С Днем России! С удовольствием поздравляю свой самый любимый театр. Желаю процветания, желаю долгих лет жизни, интересных спектаклей, благодарных зрителей и всего им самого-самого хорошего. Спасибо большое. Здравствуйте. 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 Пришли поздравить театр? Да. Можете поздравить его? Этот театр для нас особенный, потому что в этом театре работает наш папа. И еще множество-множество наших друзей, знакомых, наших кумовья. В общем, этот театр большая семья. Мы пришли их поздравить, пожелать процветания, счастья, любви, здоровья. А сейчас мы пообщаемся с художественным руководителем Украинского театра Игорем Николаевичем Равицким. Здравствуйте. Здравствуйте. Я вас поздравляю с такой грандиозной датой. 90 лет исполняется украинскому театру. Спасибо большое. Расскажите, пожалуйста, что хочется вспомнить за эти годы? Ой, да ну, я вспоминаю, 90 лет это очень много. Да ничего не буду вспоминать. Я просто с радостью улыбнусь и скажу, 90 лет это огромный период в жизни, в жизни коллектива, да, наверное, и города нашего. Була все. І радості, і и і удачі, і, і прекрасные гастролі, і запрошення на різні фестивалі. Тобто все було як, ну, мовно, як в справжньому живому колективі, так і у нас було. Прекрасні режисерів ми запрошили до нашого театру. Це відомі провідні митці, це і Дмитро Богомазов, Юра Одінок, і Хлім. Влад Троїцький і Андрюша Бакіров. І зараз молодий талановитий режисер працює Іван Руйський. Це я можу пригадати. Ось це. Я можу пригадати, як до нашого театру прийшли молоді хлопці, випускники Дніпропетровського театрального коледжу, і зараз вони стали провідними митцями нашого і тільки нашої і України. Це Яків Кучеревський, Богдан Паршаков, Оля Петровська, Неля Наточе. Максим Лінник і багато багато інших. Це я можу пригадати цих людей. Зараз це майстри. Вони мають звання заслуженого артиста України. Вони знімаються багато в кіно. Я це можу пригадати. Я можу пригадати, як важко було з глядачем, який не йшов до нашого театру. А останні роки пішов, пішов, пішов і полюбив театр. У нього є свої вистави, свої актори, свої режисери. Я можу це пригадати. Ну тобто, багато багато всього можна пригадати. Я хочу пригадати, що в нашому театрі немає автобусу. Подаруйте українському театру автобус, щоб український театр міг їздити по місту і в області і грати свої кращі вистави для трудівників нашої області. Я можу пригадати ще за 90 років: зробіть там ремонт. Страшно підійти до фасаду і доглядної зали, але це все мінор. От це, що називається, складається життя із хорошого. І не дуже хорошого. Тобто можна багато-багато про що говорити. А із приємного я хочу сказати, що наш театр зараз готується до ювілейного вечору, готує нові вистави, готує п'єсу «Утіна Хота Бампілова, яку ставить молодий режисер Іван Уривський. І десь через якийсь час, можливо, я приступлю до нової роботи. Це «12 стільців Ільфа Петров. утверждение, что театр начинается с вешалки. Пойдемте пообщаемся уже с работниками гардероба. Здравствуйте! Все принимают поздравления, там художественный руководитель, актеры. А мы хотим вас поздравить с этим праздником. Спасибо большое. Что вам хочется вспомнить за эти годы? Вот сегодня такой праздник. Ну, я не знаю, что вспомнить, но всегда все хорошо. Все радостно, нам приятно, что к нам очень много людей ходит, все очень любят наш театр, всегда говорят нам, мы очень-очень любим ваш театр. А нас это радует, что люди приходят, им нравится, и мы стараемся сделать так, чтобы действительно было всем очень-очень удобно, хорошо и красиво. А скажите, часто такое бывает, что вот некуда уже вещи людям повесить? Находим куда. <с> Все равно находим куда их повесить. Такого не бывает, чтобы человек ушел недоволен. Такого у нас еще не было. Вот. Находим. У нас еще много мест есть. Вот сверху по четыре. С той, с той стороны есть. Так что нам всем хватит. Здравствуйте, Елена. Здравствуйте. Здравствуйте. Ваши пожелания украинскому театру? А, продолжать, потому что сегодня это один из самых сильных театров с одним из самых сильных репертуаров. И каждую следующую постановку ждут. И о каждой следующей постановке говорят. Мне кажется, это такое золотое время для этого театра. Очень хочется, чтобы наконец-то заиграло издание, в котором играет труппа. Персонажі п'єс yes, зустрічається вот уже 90 літ. Зустрічаються, закохуються, сваряться. Да Але ж не лише персонажі п'єс тут зустрічаються. Протягом 9 десятиліть ми зустрічаємо цієї сцени вас, дорогих наших глядачів. Да. 90 лет. Страшно подумать. Так, страшно уявить, А ще страшніше стояти під фасадом нашего будинку. Игорь О, Николаевич, что а если происходит? взглянуть на наш потолок? То кажется, что еще все сто лет прошло. Не-не, вы помыляете, не сто, а да. сто с гаком. Да, с хвостиком. здание построено в 1903 году. Просто потрясающая, живая, настоящая энергия. Просто просто вот из таких с этим можно родиться. Это не за выработать потом. Ни в одном училище, ни в одной консерватории, ни в одном театральном институте и академии университете. И и в Институте культуры, и в Университете культуры. Поэтому я хочу э, э, просто еще раз выразить свое восхищение. На протяжении всего вечера звучало много поздравлений в адрес актеров и руководства театра. К ним присоединяемся и мы, Дарья Сметанка, Владимир Ивжич и весь телеканал «Репортер».